Здравствуйте! Предприятие электронной системы безопасности представляет новинку сезона – Coaster Pager или гостевой пейджер знаменитой американской фирмы Rex. Область применения гостевых пейджеров – рестораны самообслуживания, пиццерии, суши-бары. Как это работает? Система Coaster пейджеров – это уникальная технология передачи сигнала о готовности блюд клиентам с использованием пейджеров в форме пластикового диска – костера. В среднем ресторане может использоваться от 10 до 30 костер-пейджеров. Костер-пейджеры объединяются на кассе в пирамидку до 10-15 пейджеров. В основании пирамидки зарядное устройство. Одного заряда хватает на несколько суток. В качестве передатчика используется кухонный передатчик Rex R500. Покажем на примере, как работает система костер-пейджеров. Голодный клиент приходит в ресторан. И он мечтает о пицце. Клиент подходит к стойке с кассой, делает заказ – пиццу. Кассир берет деньги, выдает чек и костер-пейджер с номером заказа, например, 3. Клиент берет костер-пейджер и ищет свободное место в ресторане. Когда готова заказанная пицца, кассир набирает на передатчике номер пейджера. Радиус действия пейджера 700 метров. Пейджер светится огоньками светодиодов, жужжит зуммером, играет выбранная мелодия. Радостный клиент идет к кассе и меняет костер-пейджер на свою пиццу. Система костер-пейджер доказала свою эффективность в тысячах ресторанах по всему миру. И вот она пришла к вам. Встречайте!